Слушай песню морских волн. Эй, моряк, хочешь, спою? Не бойся, жду. Во славу моря уже иду. Аж балантрей. Ясно. Есть. Умри! Помчай! Умри, сухопутный! Это мы-то ползаем на брюхе. А ну, повтори! Как тебе нравятся мои изгибы? Ты это серьезно? Я тебе нравлюсь? Один Змеилов как-то вздумал ухаживать за моей кузиной. А может быть, вас немного освежит?